Мама всегда говорила нам: не свистите и не играйте на инструментах по ночам. Если начнешь, дух, призрак, что угодно, начнет подражать тебе. В детстве я не особо верил в это, пока однажды не остался один дома и нечаянно начал насвистывать, просто от скуки, без мыслей. И вдруг я услышал ответный свист. Из другой части дома. Я застыл. Сердце забилось сильнее, но как скептик списал все на воображение. Типа дом скрипит, эхо, нервы. Хотя этот дом и правда был странным, большой, почти коммунальный. Там жили разные члены семьи в разное время. С ними всегда было что-то не так. Когда мне было 8, мой двоюродный брат проснулся среди ночи и сказал, что видел мальчика, играющего в прятки, на верхнем ярусе дома. Все подумали, что это просто наш младший двоюродный брат балуется, но он в ту ночь спал крепко, и родители это подтвердили. Иногда в доме сами по себе захлопывались двери, хотя мы все были в одной комнате, играли в приставку. Иногда кто-то звал нас по имени, а потом оказывалось, что никто не звал. Недавно я встретился с родственницей, которая жила Я вышел, позвонил в полицию, но они, конечно, уже ушли. И вот что интересно, с того дня в доме не произошло больше ничего странного. Ни звуков, ни шорохов, ни призраков. Будто что-то ушло вместе с ними.